Ну что, Карасус, здравствуй! Соскучились по КВН! И мы тоже соскучимся. Ведь сегодня... Да, Карасусская милиция, ой, тьфу, полиция Сержант Швецов. Вы кто такие? С каким визитом прибыли? Мы караманцы приехали в КВН играть. А команда как называется? А что, не слышал? Для всех объявляли же только что. Жандос! Эй, Жандос! Включи ему еще раз! Вас приветствует команда Караманской средней школы. Спектр! А -а -а. Э, ты что такой дерзкий? Я сейчас на 15 суток закрою. Э, давай попробуй. Закроешь, я тебе дома расспрашиваю. Он может, он может, поверьте. Успокойся. Господин милиционер. твой его кисами в угрозе. Господин полиционер. Извините его за дерзкость. Вы лучше скажите, почему вы... аттестацию не прошел. Клуб. Uh -huh. Темновато, да? Ну давайте еще маленький фонарик. Случай в Караманском клубе. Алло, вот, да, Да, да. Да, да, я куплю, Ты где? О, брат, салам! О, салемчик тебе, кого Алло, ну, саламчик мой. Алло, что, машина сломалась? Сейчас я приеду. Я пацаны, я куда? Я не знаю. Первый Сейчас, к вашему вниманию, самая не, патриотичес... не патриотическая семья Карасузского района. Смотрим. Как вы видите, такой семьи в Карасузском районе нету. А сейчас самая большая маршрутка в мире. Господа, будем за проезд? Мы любим свою родину, и мы соблюдаем все законы нашей республики. Но есть такой закон, который мы не в силах не нарушить. Это комендантский час. Представьте, Лена опоздала домой. Лена! Лена! ойбай ана әке ата әже тәте ағам інілім соседи марқұмбай алия инспектор не болды ты на смотрела три минуты 12 как 3 минуты без 15-11? эй Это да не я, вон она! Сама ты страшная! Представь себе, случай на улице! Да-да-да, ага, да? Брат, а дай посуди. Сейчас я тебе перезвоню. На. А нет, знаю вас. Возьмете телефон, а потом убежите куда-нибудь. Отработайте. Ага. На, звони. поднял? Я поднял герб. Ну, друзья, мы продолжаем. Мало кто знает, что в Караманской средней школе открылся клуб анонимных агент манов. Смотрим. Здравствуйте, девушки. Я Александр, меня зовут психолог. Мы не видели с вами целую неделю, поэтому расскажите о своих достижениях. Меня зовут Ира. За прошедшую неделю я ни разу не меняла статус. Как было файл, так и остался. Меня зовут Алья. Ой, Васаровна! Три дня назад ко мне добавился красавчик с секси-бой, собака Майл.ру, но я его двое. У первого был логин ботан собака. Собака моя ру. Но я его сразу не добавила. А второй, как у тебя, Алия. все к сепой. Что и что добавила? Наша села батарейка. Девушки, вы все молодцы, я все записал. Теперь у нас тренинг на выдержку. Закрываем глаза. Все глаза закрываем и слушаем спокойную, душевную, прекрасную музыку. Ну что, друзья, караманские новости. Карасудский ресторан ⁇ ЖТУН да ⁇ Да-да, ⁇ ЖТУН ⁇ Купят неоновую букву К или половинку буквы Ж. На заправке установили новые колонки, но они не работают. Туда бы еще сабвуфер буфер поставить, чтобы нормально качало. единственный поселок, где нет проблем с интернетом. Нет интернета, нет проблем. Караманские шпионы выяснили, что у Азамата Ибраева в компьютере в папке Моя музыка не его музыка. И последняя новость. В Казахстане недавно создали музыкальный сайт. Разработчики сайта не заморачивались названием и назвали Хоянжок. В школе скоро пройдет встреча выпускников. Итак, выпуск 1990 год. Смотри, смотрим. Здравствуйте. Как всегда я первый. Они как всегда опаздывают. Как всегда я начинаю. Привет, Васьки. Привет, девочки. А, Илья, ты дал такие на своей шутке, да? В этот, Мерседес какой-то там, бах! Медленная да? Нет, хозяин не платил. Привет, Салтанат! О, какие люди! алия, привет! О, привет, Светлана! Ты здесь, патан, да? И как всегда свою книжку читаешь. Саня, Саня, там Ирина Анатольевна пятерочку тебе хочет поставить. Иди. Только прошу, прошло, опять за пятеркой привели. Ну что, праздники рассказывайте. Столько лет прошло, все так изменились. Один мовка такой же остался. Маленький, это метра. Ну, рассказывайте, кто где работает. Ильяса, ну, в школе был. А сейчас он налоговый начальник. Молодец. А я работаю менеджером по чистоте. Техничка, что ли? А помните Ильяса? Двойщиком в школе был. А сейчас он налоговый начальник. Аля, а ты помню, в по... школе у тебя по химии пятерочки были, все так же химичешь? А, ну так, химичу дома. Самогонка не будешь? Что, гонишь, гонишь? Не буду я за рулем. <свят> <свят> вы что, узнали друг о друге, кто где работает? Я на ну, вот, главной работаю. Да, Надоел да, уже? Да, узнали, узнали. Так вот наш Саша-ботан непонятно где работает. <свят> <свят> Он у нас работает генерал-директором в Казмунайгаз. О, <свят> <свят> я теперь знаю, что... это вы. Александр Сергеевич, присаживайтесь. <свят> Чай, кофе? <свят> Самого. <свят> Саш, а помнишь те, ты мне в детстве ссорился? носил. Ну помню. А может теперь я буду твою носить, пожалуйста, до конца жизни. А давайте сфотографируемся как на выпускном. А давайте... Ну что, друзья, вот и подходит к концу наше выступление. А закончить хотелось бы оригинально. Итак, смертельный номер. В исполнении Вовчика.